Здравствуйте, друзья! Сегодня я расскажу вам про болгарские поезда, про то, как на них ездить, сколько это стоит, можно ли перевозить в поездах собаку и велосипед. Мы находимся перед железнодорожным вокзалом в городе Бургас в Болгарии. И сегодня мы поедем из Бургаса на поезде в Карнобат и обратно. Поезда в Болгарии – это самый дешевый способ передвижения, не считая велосипеда. И сегодня я покажу, что из себя они представляют и удобно ли на них ехать. В основном это что-то вроде наших электричек. Есть вагоны с сидениями в ряд, а есть вагоны с отдельными купе. Вот как на видео. Но в этих купе тоже все места сидячие. Поезда бывают путнические, это значит пассажирские, которые останавливаются на каждой станции, и бырзые, то есть скорые. В скорых поездах бывают еще купе с лежачими местами. Но их немного, и покупать такие билеты нужно обычно заранее. Стоят они примерно в 2 раза больше, чем сидячие места. Но такие места есть не во всех поездах. Спальные места в поездах из Бургаса в Софию есть только в одном ночном поезде. Сидячие места вполне удобные, особенно если ехать не очень далеко. Болгария не такая большая страна, поэтому в основном все здесь ездят сидя. Из Бургаса до Софии 450 километров. Быстрый поезд идет около 6,5 часов, а пассажирские 8 и более часов. Цена билета из Бургаса до Софии. Второй класс, это самый дешевый билет, стоит 18 лев. Первый класс – 22 лева. Спальное место в одноместном купе стоит 40 лев. В двухместном купе – около 35 лев. Второй класс – это билеты без указанного места. То есть, если мест свободных не будет, то вам придется ехать стоя. Но обычно места есть всегда. Если вы сядете на место, на которое будет билет у другого пассажира с указанием этого места, то вам придется освободить это место. В поездах всегда есть туалеты. Не всегда они бывают в прекрасном состоянии, вот как здесь, но достаточно чистые. Еще хочу обратить ваше внимание, что в болгарских поездах станции не объявляют. И если вам нужно ехать не до конечной станции, и вы не знаете, как эта станция выглядит, то или попросите вагоновожатую вас предупредить заранее, но не факт, что про вас вспомнят. Поэтому я в таких случаях по интернету смотрю время прибытия на нужную мне станцию и записываю названия остановок, которые будут перед моей. А потом в нужное время слежу за остановками. Иначе легко можно пропустить свою остановку. А кроме этого, двери в поездах открываются вручную, самостоятельно. И сделать это непросто, особенно с непривычки. И если на станции выходите только вы, и вы женщина, и никогда раньше не открывали двери болгарского поезда, то вам лучше найти в поезде вагоновожатую, чтобы она открыла вам дверь на вашей станции. Особенно если
станция маленькая, то поезд на ней будет стоять только пару минут. Ну, или потренируйтесь в открытии дверей на предыдущих станциях. Итак, я приехала в город Карнобат. Это небольшой городок в 40 километрах от города Бургас. Ехала я примерно час, а стоимость билета около 4 лев. Если брать туда и обратно, то стоимость будет немного дешевле. Но это действует только если обратно ехать в этот же день. Поезда в Болгарии в основном вот такие вот разукрашенные. А вокзал в Карнобате выглядит новым и достаточно удобным. Специально для этого видео я выяснила правила провоза собак. Я никогда не видела в болгарских поездах пассажиров с собаками и думала, что перевозить собак, тем более больших, без переноски, запрещено. Оказалось, нет. У меня спросили, какого размера собака. Я сказала, что 12 килограмм. Мне сказали, что нужно купить билет на собаку. За собак среднего размера нужно заплатить половину стоимости билета. На мой вопрос о наморднике сказали, что не надо. Вероятно, если собака большая, то билет будет полный, и намордник все же лучше иметь. Теперь о велосипедах. За них тоже надо платить отдельно. Независимо от расстояния, 2 лева за велосипед. Оставляют их обычно в тамбуре. Вот такие вполне удобные и недорогие поезда в Болгарии. Но, к сожалению, далеко не везде можно добраться на поезде. И тем более быстро. Чаще всего приходится пересаживаться с одного поезда на другой, и тогда поездка длиной 100 или 200 километров может занять целый день. В общем, если вы живете недалеко от железнодорожной станции и туда, куда вам нужно ехать, ходят прямые поезда, то поездка на поезде может быть вполне удобной и быстрой, и самый дешевый по сравнению с другими видами передвижения. На этом сегодня все. Всего доброго. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Пока.